Треба представити Катюшу Головне діюче лицо Чия э, доченька? Знаєте, дехто казав, ну за 10 днів там, чи за скільки, ну це, мабуть, не реальне І пам'ятаєте, як шла мова за ремонт митяжної конструкції А виявляється, це реальність Ну це, э, знаєте, і за словом діло йде у нашого керівництва і у нашої великої адміністрації Я попрошу, давайте почнемо Відкриємо кабінет ну, По-вашому, ми вже там да? були да. всі, так? Специально шучу, чтобы у вас во всех было хорошее настроение. перед двери выходных, хорошая погода. Мы сегодня собрались по небольшому, но ну, доброму, хорошему поводу. Вот мы договорились, что отремонтируем это Татьяна Васильевна, как депутат Районного совета посадовки, я обещал вместе с Михаилом Ивановичем. Начало сделано. И то, что мы обещали, мы обязательно выполним. Единственное, Спасибо. договорились. Дружить. Взаимно-крепко эту программу, что мы сделали по ремонту всей поликлиники, мы должны предговорить. Я попрошу настойчивости, Светлана Григорьевна. По-настойчивее. Линды Сакач, вашей. И ровно через неделю мы договаривались, вы не сдержали своих слов, что будет план ремонта. Где он? Света же готовится. Где? Светлана. Будь, будьте добры, вот мы через неделю 8 часов здесь собираемся вы показываете, что будет, опять корректируете. Чтобы не получилось, мы поговорили и на этом все. Можно похлопать? А вот это хлопать, да, это в поддержку, что мы солидарны. Договорились, давайте сделаем. Сегодня сложная ситуация в стране, вы все прекрасно понимаете, бюджет ТЭЦ-5, то самое, ТЭЦ-5 платить налоги, 35 создают рабочие места, а вы, как мой друг, сказали, я лично, я отремонтировал лично. За деньги жены, друзей, подруг и так далее. Вот это называется личный вклад. Вы лично, Василий Иванович лично. Так, Василий Иванович? Не за деньги, не за Вы хотите, чтобы мы вам поаплодировали? Нет, Александр Михайлович, Александр Михайлович мы вас убедительно просим, что лично вы, как руководитель завода, предприятия отремонтируете. Не надо нам за завод. Мы говорим, что Светлана Григоровна Бережная вместе с Дмитрием Юрьевичем Дончуком, который пока в отпуске продолжает праздновать свой юбилей, ну, мы понимаем, да? Без грусти. Тоже отремонтирует кабинет. То есть сейчас мы Откроем эти помещения, да, после этого вы определите, Леонид какие мы будем... Все, мы работаем в Славе И 8 часов пятницу под вашим контролистом а характером. Хорошо, вы а вы, знаете, а вы сейчас скажете, да. какой кабинет ремонтирует Сергей Николаевич? Я все скажу. Не, мы не еще встретимся. Да, давайте еще давайте еще откроем, а потом, давай. давайте давайте. Отстроим, а потом мы еще давай. Давайте, Давайте, с этого кабинета. Подождите, от этого. От этого. Кто здесь Давай будет работать? Оля Игнатьева. Оля, пожалуйста. Да. да, иди, сестра, да. Виталий, сюда. Держи, держи, иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. первая, да, катя. Ну что, конечно, хороший кабинет. Медель пока не будем трогать. Завезли новые? Вот это? Вот это, да. Вот да. Э, С РБ вы, вы И, да? да? Да, Вы шутите. <социт> вот они не новое медель. Вот Вы хотите сказать вам что? Вы будете? Не надо свет, потому что... Благодарный за кабинет, спасибо Спасибо, правда, не очень не приятно. Даже и не думали, что там будет. А дети вот так. А, порог. Порог. Я хочу сказать спасибо вам за работу. и Дай Бог, вот чтобы дети сюда меньше обращались. Приходили только за, для профилактических целей. Вот это важно, правда? И у нас всегда было хорошее настроение. И внешне вот такие были красивые и добрые люди. Это главное. Спасибо. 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 Так, идем во молодец. молодец. на пятерку <соцентрический> А, да, <тут> ну <соцентрический> Пошли. Ну. Чуть-чуть Вот так. Наталья Васильевна, Ну, хороший кабинет, Это наш прекрасный кабинет. Я думаю, что он не в пизнат, это все готово. <соцентрический> уже ремонтованный, слов просто немає. одни и да да? эмоции. Новый дворик, затишно, Вот это есть малое конкретное дело, теперь вы можете без учения приходить. Вы не собираетесь детей заводить? Не, я собираюсь. просто по поводу внуков, Подумайте, по каком кабинете можно думать чтобы всегда было хорошее настроение. Настройте задание, буду ласка, вы же говорите, А кем ты вырастешь будешь? Не знаю. Не думала? Я думаю, тебе надо доктором быть. Когда ты принимаешь участие. Думаешь, да? Подумаешь. Ну, в школу сегодня не пойдешь? Не праздник, праздник Ну что, мы приглашаем вас, уже, я, задоволен, что... На такому рівні вирішуються всі питання разом з громадою селищної ради, яка і тих, які є на території, будуть вирішувати ці питання. І я хочу сказати, що завдяки Владиміхайові, його команді, я скажу, що є команда в районі. Так, я... це це ми всі. так, це ми всі. От приклад такий вам. Коли в нас водоборот прорвав в підвалі, всі 21 метр труб, буквально після вас. У ГМК виділила нам труби, Наш СПТС, комунальний заклад Сергієнко Антоніванович виділив бригаду. За два дня поварили, відновили, і вода пішла. Василь Іванович контролював це питання і слава Богу, нам вдалося. Пробило кабель. Ви ж знаєте, у нас два дні було складності. Наш Арес В'ячеслав Дмітрич. Ну, прекрасда, прекрасно, да. прекрасно. допоміщення з область лабораторії прислав. Тимчасово включив. А Василь Іванович ТЕЦ займався і приїхала ТЕЦ. До кінця довела цю справу, у нас все сьогодні в порядку. Тобто, це говорить, що ми просто на кінці напризволявши є влада, є місцева, є районна. Всі ці питання. Це говорить про те, що ми повинні вірити, що справи йдуть на краще, і ми не одні, а нам тільки треба працювати, щоб люди не хворіли, а тільки з профілактичними оглядами до нас приходити. Ми вам дуже вдячні. Дивіться, і Володимир Михайлович, і Тетяна. Васильівна і Михайло Іванович приїжджали. І сьогодні вони з нами знову. Я хочу від імені всіх подякувати нашим друзям за таку велику допомогу, яка буде, буде продовжуватися. Ми будемо теж активно приймати в цьому участь, щоб перекладати на ваші плечі всі ці проблеми. Давайте їм подякуємо. Говорил. Искренне спасибо от нас от всех, но и от жителей поселка, от тех детей, которые сюда ходили в этот ужас, который был и который стал. Василий Иванович вот такой у нас должен быть поселок. Вот эти да. два кабинета. мы договорились. А мы договорились. договорились. Спасибо, спасибо вам большое. Я, я же ведущий, я извиняюсь. Давайте единственно договоримся, что есть обязанности у каждого из нас, да? А есть чисто патриотический долг за, за рамками обязанностей. О чем я говорю? Вот это кабинеты за рамками обязанностей. Прорвала трубу, пробила кабель, это все будет. И мы будем устраивать, но ну, нам каждому записано. А вот если говорить о патриотическом долге, о этих чувствах, то давайте шаг за шагом потихоньку все будет хорошо. И назовем эту программу «Малое дело», и будем ее делать именно с вашей поликлиникой. Кто что может. Кто-то а как правило моего поколения, детские садики, как мы все делаем? А то, что у вас прекрасный коллектив, конечно, прекрасно. Все хорошие люди. Самое лучшее, именно живут в Солонице. Кто, а это... а это... кто, кто Кто против, что самое лучшее? Все же понимают. Сыдные, во-первых, красивые душой, красивые физически. Здоровые все, добрые, внимательные. Мы ну, вас сильно, правда, любим. Я думаю, що діди влада його. Ми думали, ну же ж, кроме добрих слов, щоб була пам'ять, і на слова, а ми все-таки в уже вже і до конца, так? Владимир, Рожа, от ми написали не тільки словом, а й ділом, Дякую колективу Солоніцької поліклініки, голови Дергачівської райденністрації Володимиру Михайловичу. Ценіка, побідіть, щоб ми завжди з вами перемагали. як не Тетяна Васильівна, ну, я більше як до депутата районної ради. Да? І ми так і написали вдячність колективу Словіцької поліклініки депутата районної ради Маліні Тетяни Васильівні. Какая його продовжити, цей приклад втілювати в реальність, тому що є дуже багато прекрасних лозунгів, Здоров'я нації в наших руках і багато інших. Вони всі правильні, але треба робити кожен день, хоча б один маленький крок, щоб ці слова стали реальністю. І тоді у нас разом у нас все вийде. Я хочу вважати одного: щоб в ці кабінети, і не тільки в ці кабінети, приходили діти для профілактики, для спілкування, а не для того, щоб. Было страшнее других. Тому, чтобы вам было легко и гадно прорываться с детьками. Мы дорогое вам подарок из Владимира Михайловича, шановней наших лекарей. Вот дримайте, будьте для вашей медиторки таки заухочевые подарочки. Чем бы ты смог <звучит> <yours, эндрюн> разглублять и жалеть из подарка? Поверните, поверните, поверните. Задержитесь минуту. Вот так. Вот так. Спасибо. Ну давайте, чтобы время не занимать, потому что мы будем митинговать, а люди ждут. И вот вам же такой подарок это вам извиняюсь, Более не вы... не как это правильно сказать, что вас никто не обижал? Если обижать, Спроси. Спроси. <свят> так, вы здесь положите. Второй кабинет. Чтобы теперь счастливые часы Здоров'я, від весни, тепла і сонця і е, удачі в ваших державних справах. А ми будемо старатися дійсно, щоб діти менше хворіли і приходили тільки для можна Я буду Я говорю повністю про те, що ми на території серед а і сіл наших територіальних громади наводити порядок. Ми вже збирали керівників бюджетних організацій, станом кожен отримав завдання. І тому я звертаюся до вас проханням, ніхто нам не прийде і не зробить. Потрібно не тільки самі виконувати ці роботи по благоустрою. Ми збираємо всіх підприємців, керівників підприємств, які на нашій території теж кожен отримає задачу. То ми мы уже сніг, але вже нам сьогодні не необхідно приступати до наведення порядок. З цим необхідно тим, чим в наших силах ми забезпечимо. Тому я сподіваюся на вашу взаємодопомогу. Біля на своїй территории, я не прийду ніхто, і Володимир Михайлович, Михайло Іванович, інші не прийдуть вам наведити порядок. Тому для того, чтобы у нас был порядок, необхідно всем працювати. Я відразу кажу, кто не хоче, заставити. Сьогодні постановка питання така. Або ти працюєш, або йдеш гуляєш. Тому я сподеваюсь на вашу допомогу. В еще ведьма заложите в нас. Мы здоровы. И что я сказал, например, не короче по кабинетам. Если еще представитель нас области, кабинет открываем их. Що... Давайте к этому и перейдем. Да. Сергей Николаевич, подходи. На камеру скажи, а какой кабинет будет ремонтировать? Председатель правкома и директор ТС5. Не ТС5. Походи пожалуй. Ну, давайте формально. Вот э, Симоний, Николай, Церковь, да, Сергей Николаевич. Да. Сергей Николаевич, да? Да. Берет, который да, сам дает. Да. И, и директор демель, все, и, демель, и, демель, демель, и рядом вот кабинет, называется подростковый, педетковый ездит. Я и да. мы готовы я для да. службы редактора. Сколько нам надо время. Месяц, я думаю, это зарплат. На три недели мы как бы не сможем. Сможем. Мы выберем месяц принимается. Теперь вы имеете право руководить этих Доктора знали, вы знаете. Как. Напрямую, вы все уже, да. А да, да? что сегодняшнее? Да, сегодняшнее. Какая разница? Так, Василий Иванович, вы какой берете, подсказываете? Подростковый. Проверим, что у нас отремонтировано. Ну, сухо же Вот подростковый кабинет рядом. Так. Медсестра есть Да, да. Идите сюда. Чтобы вы знали, с кем столкуваться. Да, вы знаете. И не стесняйтесь только. Вопрос, -то как мы говорим, правильно? Да. И кто стеснялся настаивать и кто не делал. Светлана Григорьевна, будь ласка, вы какое будет кабинет делать? <связать> глазной, кто будет делать? Оглазной. Я... Ну, так, <связать> мы же говорим представителя. Вы какой-то делаете? Будем делать глазной. Глазной. Вот да, да, есть да, собой, какой <связать> есть <связать> рядом у нас семейного врача. <связать> <в> Куртуненку <связать> Людмила Николаевна. Да, там тоже необходимо. -то, рядом. Вы запоминайте, мы следующую пятницу в 8 уже распишем и Мы не надо ждать. А к Александр Николаевич. Физкабинет у нас уже Да, физкабинет. Готов. Для Видите? Видите? Молодец. Это небольшое да, дело, но важное. Так, и ДСК. Извиняюсь.

То есть приглашали, но все равно. делает массаж кабинет. Все. Именно и в тему массаж. они часто отдыхают, руководитель ездит. Ну, сейчас кабинет уже мы, договорили. мы договорились. Теперь давайте договоримся. Мы определились? Да. Но на дверях должны быть кто отвечает. Вот как семейный лекарь, или повидно за кабинет, чтобы открылась Я когда служил а в армии, в армии Наталья Востоке, офицер, Начальником подсадил, мы очень крутой командир. Мы с ним немножко, там, что у нас власть политическая и командная, мы с ним в маленькой ссоре. Забытые его ну, обкрая, а русская область. Вот давай заведем каждый себе поросел. Ну, значит, командир, там, замполит, начальник штаба, драм-командир. И они же бегают. Много способных хозяйств. Вот он, командир выходит, а солдатик, который ухаживал за да, животными, узбек. Говорит, где мой? Ну откуда он знает? Да ты просто другого попадала. А говорит, а где сам говорит домой. Только сам говорит до Приходим мы через неделю он взял быстро и написал КР, за И не стало вопросов. Ну, с летом уже понятно проехала комиссия, последствия. Поэтому давайте вот табличку мне. Табличку Я надо. надо Написал. Да. Ну, не чай. это да. будет творчество. А что здесь плохого? Да. Предповидная компания Аквайзу. Предповидная да. депутат районной рады. Районная нет, рада. От меня здесь это неплохое. Цена, продумайте. Вы сделаете Мы Под руководством Сыпана Рыбака. Мы же будем под руководством работать. Ну что, работает? Надо, чтобы Берет. всегда было такое настроение. Мы просим Вы с работаете? коллектива сфотографировать. Конечно. Можно. На цветное фото, правильно? Да. <laughs> что так, что Сюда, вот так мы Ой, <laughs> <laughs>